Директор одного із сільськогосподарських підприємств Лозівщини Половік Микола Вікторович у 2013 році був удостоєний почесного звання Лицар Вітчизни із врученням ордена Золотий хрест честі і звитяги та колекційної іменної зброї Лицарської шаблі. Такою високою нагородою відзначають лише тих українців, які своєю щоденною кропіткою працею збагачують соціально економічну міць нашої вітчизни за їх високу національну гідність, за виявлений патріотизм та активну участь у розбудові української держави. Державне підприємство Дослідне господарство Комсомолець в селі Комсомольське Лозівського району, яке очолює наш земляк Микола Половік. В цьому році відзначає 90-річчя з дня заснування. За ці роки господарство активно розвивалося, було відоме по всій українській РСР. І як кожне підприємство за час свого існування мало злети і падіння. Сьогодні, за словами Миколи Вікторовича, загальними зусиллями намагаються повернути дослідному господарству колишню славу. «Ізначально це, це підприємство було як сім'яучиське. И я никак не хотел отступать от этого, как бы было тяжело, сколько не было бы земли, потому что семеноводство действительно это очень рентабельная вещь, и наши семена востребованы на рынке. Да, надо было бороться за рынок, да, надо было устоять в этой конкуренции, но качество, качество наших семян, и номенклатура наших семян, которыми мы занимаемся совместно с Академией, действительно доказали то, что рынок семян, украинских семян живет и он будет жить однозначно. Это будущее Украины. Мы сейчас выращиваем, уделяем внимание таким сортам, как Юрьева, как Василина, досконала, раскишна. Например, если говорить о пшенице досконала, это сорт, если все раньше, кто занимался земледением, знают сорт Харьковская 105. Это был пластичный сорт, который выдерживал любые условия, любые катаклизмы. Всегда был гарантирован урожай. Точно сейчас такая же пшеница досконала, это усовершенствована Харьковская 105. Точно же такой. Это очень прекрасный сорт. И сейчас, вы знаете, ну, модно, не модно, но тенденции такие есть. Люди многие сеют озимые пшеницы по подсолнечнику. Это действительно тот сорт, который дает даже по подсолнечнику, по подсолнечнику дает хороший урожай. Второй сорт, который мы практикуем, довольно-таки, он уже с годами, он увесистый, это такая пшеница, как васелына. Это сорт высокорентабельной, высокоинтенсивной обработки. Это мукомольная пшеница, мука прекрасная. И вот именно вот эти сорта, у нас очень много Тиона, много других сортов, Киевского института, мы в принципе выращиваем сорта. У нас, если брать по порядку, то ну, вот я насколько у нас посеяно полторы тысячи гектар только зимых, и из них, у них, там в этих полтора тысячи гектарах мы разместили 15 сортов пшеницы, начиная от Р2, то есть даже от Р1 и до «Элиты». Практически мы товарный посевы, у нас пшениц не существует. У нас товарная пшеница выходит из того, как уже мы, как исходный материал, уже остаток после того, как мы получаем семена. З 2007 року, з приходом на посаду директора Миколи Половіка, дослідне господарство комсомолець розпочало новий етап у своєму розвитку, і вже у 2013 році в Києві асамблея ділових кіл в рамках програми Лідери 21 століття і проекту Національна конкурентна спроможність відзначила Лозівське сільгоспідприємство як таке, що найбільш активно та динамічно розвивається. Адже крім вирощування різних видів пшениці, що є основним напрямком роботи сільгосппідприємства, займаються тваринництвом. Збільшують поголів'я великої рогатої худоби, від 30 голів яких отримують 700 літрів молока в день. Два рази питався встановити животноводство. Перший раз це до 2010 року ми дійсно встановили нове стадо по голові крупного рогатого скота дойне стадо червоної степової породи. Ми довели до 150 голов дойної череди. На у нас были порядка 4000 тысяч литров молока. Но ну, случилась беда, заболели коровы, пришлось в принципе убрать все стадо. И вот за 2-2,5 года мы занимались рекультивацией земель, дезинфекцией практически переделали коровник, переделали, ну, вложили кучу денег, чтобы завести новое стадо. И благодаря усилиям нашего президента Петра, Василия Федоровича Петриченко мы получили с 10 ведущих хозяйств Академии, мы купили 110 голов телок и нетелей галштинской породы. Вот сейчас на сегодняшний день у нас растерилась 30 голов скота, у нас же, можно сказать, дойное стадо, в 30 голов. Мы доем довольно-таки прилично на первотелок, у нас второй результат по области. Вот на сегодняшний день я собираю информацию буквально а каждый день, у нас 23,8 на сегодняшний день, ну, в среднем у нас 22,5, это на дой на одну телочку. Ну, рассчитываем, после второго растела меньше 30 не будет. Однією із складових дослідного господарства, за словами його керівника, є поступовий розвиток свиноферм та птахоферм. Раніше почали действительно піддимати животноводство, тому що для нас оставна сіменоучського хазяйства. Ну я так вважаю, взагалі з любого любого сільського господарства. Потому что у нас, например, деньги бывают только осенью или только весной, когда мы продаем посевной материал. Это же миссезонье для нас очень большая беда, потому что налоги платить нужно, корма, свет, очень много. И действительно, животноводство нам дает большое подспорье. Животноводство не отдельная часть. Я еще говорю, хочу уделить внимание, мы занимаемся свиноводством тоже в большом плане. Когда пять лет назад здесь было в основных свиноматах только 20, у нас сейчас их 120. И вот в поросе у нас рождается до 500 маленьких поросят. И, в принципе, у нас сейчас даже очередь существует на продажу этих поросят. Действительно нормальная цена, и мы не очень страдаем с затратной частью. Ну, потом еще в третьем, мы еще на третьем отделении возродили так называемый птичник. У нас есть птицеферма, мы завозим суточных цыплят, у нас свои куры не сушки. И это способствует тому, что, например, уборочная, посевная, у нас люди едят не только свинину, у нас есть и куры, и утки, и гуси. Ну, в принципе, стол разнообразный, разнообразное меню. Для подальшого функціонування підприємства було відремонтовано ряд життєво важливих об'єктів вагівницю, млин, обладнано, сіносховище. Поступово за власний кошт оновлюють техніку для різних видів сільгоспробіт. У нас в государственных предприятиях это большая проблема техника. Это действительно так, потому что практически невозможно получить кредит. Для нас выход это последнее время, последние 2-3 года, это лизинговая программа, по которой мы можем получать эту технику. Это единственное только лизинг. Да, мы сейчас обновляемся, потому что я уже сказал, что и показатели неплохие. Мы нашли средства, мы купили один новый комбайн Дон, мы купили селки новые, около 4, культиваторы новые. Я вам показывал новую машину, новую зубную борону, которая выпускает ЛКМЗ. Ну, действительно, мы вложили очень... Обновили парк тракторов, мы купили 5 МТЗ-82. Ну, порядка на 2-2,5 миллиона техник мы только купили. Действительно, мы этим... Без обновления прогресса именно в семеноводстве точно не будет. За останні два роки дослідне господарство Комсомолець увійшло в десятку найкращих господарств Національної академії аграрних наук України. Та Микола Половік разом із своїм колективом не збираються зупинятися на цьому, а будуть ставити нові цілі та крок за кроком досягати все більших результатів. как бы сказать, у нас есть плановое увеличение нашей земли, у нас есть еще около 2500 гектаров земли, которая находится в так называемой спильной деятельности. Но это та же аренда, можно сказать, но действительно эти полтора миллиона, которые мы получаем от, аренды этой земли, это действительно подспорье, мы же не можем взять кредиты. Но у нас в планах действительно мы сейчас уже довольно-таки наверное, самодостаточные, можно сказать, и мы в силах будем и обработать эту землю, я думаю, может еще подкупим технику, и я думаю, это действительно большой Посмотрим, мы готовы тогда еще, наверное, половину увеличить этот объем производства. Но это, это ближайшие планы, как оно все получится. Но самое главное для меня сейчас, это, наверное, не увеличение наших площадей, а увеличение моего дойного стада. Мы будем заниматься увеличением, так называемой, дойной череды, потому что это действительно деньги, это живые деньги, которые может в течение года использовать предприятие.